Всем привет. В общем, последние новости по поводу той девушки из чат-рулетки. Новости на самом деле неутешительные. То есть, казалось бы, да, что могло пойти не так? Но могло. Несмотря на то, что все шло просто идеально, как в сказке. То есть это была, можно сказать, вообще единственная девушка, которая не скипнула за всю жизнь, да. И более того, еще и телеграм оставила для дальнейшего, так сказать, общения. Но я, конечно же, написал вполне безобидную фразу, то есть там я выкладывал скриншот, то есть ничего такого отпугивающего. Просто написал «Привет, это я с чат-рулетки», чтобы она точно поняла, что это я. Ее единственный, так сказать. Но прошел день, прошел второй, и сегодня уже третий. Ответа так и не поступило. Из чего можно сделать вывод, что, скорее всего, это был очередной прикол, как и всегда. То есть просто троллинг. Вот. Наверное, с этой целью, чтобы дать ложную надежду, просто поприкалываться. Уже неоднократно такое проходил. Вот, некоторые мне, конечно, писали, что это троллинг, но в любом случае, как бы я проверяю в любом случае, чтобы убедиться точно, вот, потому что, как бы это, можно сказать, появился уникальный шанс, вот, то есть хоть кто-то, как мне казалось, проявил симпатию. Но такое случалось и раньше, вот много лет назад, когда я тоже знакомился, тоже вроде так вот смотришь, думаешь, да вроде отвечает на вопросы, то есть вроде как расположена к тебе, да, настроена на знакомство. То есть обычно так бывает, что ты как бы, как будто тянешь человека, да, а он тебе холодно как-то отвечает, то есть, видно, что не заинтересовано. То есть обычно вот так вот всегда. Но бывают такие моменты, когда вот, то есть думаешь, вроде все нормально, то есть вроде расположено к тебе, а потом все равно выясняется, что это развод, что это троллинг, это все был прикол. И вот каждый раз начинаешь задумываться. Потому что реально, когда вот такое происходит, когда кто-то к тебе расположен, то это с вероятностью 99% это будет именно троллингом. И все, не более того. То есть это происходило неоднократно уже. Вот. И поэтому вот каждый раз просто вот, просто доверия нету. То есть даже когда вот, допустим, по-настоящему кто-то проявит симпатию, а ты уже не будешь верить, ты уже не поверишь в это. То есть ты уже, потому что ты привык, что тебя постоянно троллят, вот, постоянно все это оказывается приколом,
И просто ты уже потом не доверяешь. Вот. Скорее всего, скорее всего, это все-таки был троллинг, ну потому что другого объяснения нету. Я вот не знаю. Да я и не получу никогда ответа вообще, что это было, там, троллинг, не троллинг это был, или не знаю что. Может быть, она нашла себе кого-то лучше в той же чат-рулетке после меня. Ну, просто вот, ну, возможно, да. Нашла кого-то более лучшего, чем я. Может, она просто собирает, э, как бы, ну, как бы оставляет контакты, чтобы писали, и потом уже выбирает, вот, скажем так, лучшего из лучших. Не знаю, честно говоря, в чем там причина вообще. Скорее всего, да, может быть, поприкалываться просто, как и многие говорили. Вот. Может быть, ее просто вот, ну, как бы жизнь бывает разная, да. Может, ее просто не стало. Вот, и поэтому она не прочитает. Ну, просто непонятно, зачем оставлять контакт свой. Да, причем это профиль-то настоящий, то есть там фотки, все настоящее, но, то есть, ну, обычно как бы, ну, просто я как бы поверил, вот в чем дело-то. Потому что если уже оставляют свои контакты, соглашаются, да, то это, ну, как бы такое весомое доказательство, что с тобой готовы продолжить общение. Потому что если бы это был прикол ради прикола, ну просто бы скипнуло сразу и все. Зачем оставлять свои данные? Это непонятно. Вот. Ну, в общем, вот так вот. Что тут можно сказать? Точной причины я не знаю. Троллинг это был или просто... Ну, как можно не увидеть? Тоже это странно. Вот. То есть есть, конечно, вероятность, что не увидела, но... Но как это возможно? Ну ладно, там первый день не увидеть, но второй и третий-то это невозможно. Конечно, она увидела все, если она жива, конечно. Вот. Ну, наверное, невелика потеря, потому что, честно говоря, ее рассуждения были очень странными. То есть такое впечатление, что у нее, ну вот эта странная нимфомания, то есть она, мне кажется, вообще со всеми постоянно будет. То есть мне-то нужна девушка, которая только со мной, вот, а не со всеми. Но вот мне понравилось то, что ей социофобы привлекают. Вот это как бы меня, скажем так, зацепило. Вот. Это, ну, потому что это необычно как бы. Вот. Обычно нас никто не любит. Вот, все как-то остерегаются. Вот. Поэтому вот так вот. Мне кажется, она ходит по впискам и, ну, буквально со всеми. У нее уже был опыт буквально со всеми. А мне как бы тоже это не очень
не очень как-то нравится. Потому что, ну, мне как бы, я же ищу-то не только вот чисто вот интим, да, и все. Я могу это и за деньги, как бы. Тут суть-то не в интиме вообще. Мне это не интересно. Тут суть в отношениях, как бы, скажем так, вот в этом во всем, в каких-то чувствах. То есть вот в чем смысл-то. Смысл не найти секс, а найти любовь. Вот в чем разница. Ну, в любом случае, что, как бы остается смириться и жить дальше. Вот, уже неоднократно меня отшивали, как бы, и неоднократно все срывалось. Поэтому, ну вот очередной раз, как бы, уже много чего было. И троллинг, и не отвечали. Может быть, оно и к лучшему, потому что если бы это был какой-то тролль такой более продуманный, какой-то вид троллинга, вот, то как бы она бы продолжила еще в Телеграме надо мной издеваться, да, если такая цель бы была, да, чтобы издеваться, то есть забирать мое время. А так, может быть, оно к лучшему, что все, все вот так вот постепенно решилось. Ну, просто пропало и все. Как бы не отвечает. Может быть, и к лучшему. Вот. Как говорится, все, что не делается, все к лучшему. Может быть, мне и не нужны были такие отношения, которые вот с такой вот, ну, как бы девушкой непонятной, которая будет со всеми, да. Потому что мне бы, конечно, да, мне бы хотелось такую же, как я. Вот да, хотелось бы, то есть таким же характером, таким скромным, вот. То есть, да, в идеале такую же социофобку, то есть мне в идеале бы, конечно, такую бы хотелось, которая тоже любит сидеть дома, которая тоже социофобка, которая тоже не любит э, общаться, тоже стесняется. Вот в идеале, конечно, такую бы. Но такую очень сложно найти, на самом деле, потому что они, ну, никогда не сделают первый шаг. Поэтому это сложно. Но мне бы хотелось, конечно, именно такую. Вот. Ну, в общем, вот так вот, что. Терпим дальше, в общем.